Здравствуйте, дорогие друзья. Мы вот закончили объект. У нас тут имитация кирпичной кладки, панельки под кирпич. Вот у нас все швы у нас тут ровненько. И горизонты по вертикали. Зацените. Металлические оконные планки матового цвета под цвет крыши. Такие у нас запильчики четкие, ровные. Швы у нас все ровные и по вертикали, и по горизонтали. Такой вот общий вид здания. Выглядит очень натурально.